Вот это тоже нестандартное алмазное бурение. Когда на высоте 3 метров сверлим под 45 градусов 350 короночкой, значит, под дымоход для камина, который внутри дома уже смонтирован. Вот, интересная тоже штука. Вот так это все выглядит. Вот, начали только бурить. Тут закрыли стену, чтобы не пачкались швы. Но все равно немножко запачкаются. Вот, от этого не уйти. Вот. Так что не каждый день приходится такое делать.